ребят, с вами я, Настя Числинка. Это неудачное такое видео, потому что я немного сейчас болею. Вот. И поэтому видео, может быть, будет выходить позже. Как, ну, как вы знаете, ну, мою подругу Юля Лимон. Или Юлиана. А, Юлиана Серид Юлиана Середова. Вот. Ну, или Юль Лимон. Извините. Вот. И когда у нас будет видео, я выпущу как бы стрим. Это будет немного стрима немного нет. Когда ко мне придет Юля и все гости, будет такой маленький кусочек. И обязательно, обязательно засниму, как у меня там все выглядит на день рождения отмечать мы его будем в пятницу. Юля говорила, я смотрела ее видео, она говорила, что будем отмечать, может, в субботу, но в субботу, наоборот, мне кто-то на ночевку останется, ну, в пятницу. Вот, так что так. Я, может, еще сегодня кусочек какой-нибудь выпущу из видео, потому что я, как бы, пока что снимаю видео. Еще и надо будет его отредактировать. Вот, и, короче, я сейчас снимаю его. А, взгляните на кофточку мою. Посмотрите, я не Идеальная пара. Мне кажется, идеальная. Мне кажется, идеальная пара получится. Вот, так что будет кусочек. Правда день рождения у меня 17 февраля. Для меня отличный подарок будет от вас, зрители. Это куча лайков и подписаться на мой канал. Надеюсь, вы подпишитесь на него и напишите всякие позитивные комментарии. Будете писать мне всякие вещи. Ну, всякие, допустим, вопросы-ответ я вам сделаю. Или кто из вас, вот. Потому что когда ко мне придет Юля или моя подруга Настя. Мне тоже, кажется, -то, есть канал, если она его не удалила. Вот, и мы с ней будем э, снимать канал. Вот. Извини... Извините, меня за мой внешний вид, я волосы растрепаны. Просто сегодня не пошла в школу, и как пошла, я другу начала что-то бубнить, помогать по чтению. Вот. И я сказала там, доп... ну да, я в школе учусь в третьем классе. Он говорит, Настя, помоги там, там, что-то там. Вот я говорю, ну хорошо. Взяла Google на телефоне, блин. Взяла, говорю, окей, Google, Он там, что-то там. Вот потом учитель меня услышал, говорит, что ты тут делаешь? Я говорю, учусь. Она отвечает, почему ты не дома? У тебя вчера была температура 39,8, я думаю. Да я же сказала что 38, а не 39. Вот. И в итоге мне, как называется, сказал, бегом собирайся домой. Она позвонила моей маме, и я пошла домой. Вот сейчас еще дома. В Ютубе положила, посмотрела идеи для видео. Только не пишите плагиат, плагиат. Ну, люди разные, они тоже хотят набрать просмотр за всякие видео. Вот, так что завтра, может, тоже выпущу видео кусочек сегодня может будет отрывок, если я сегодня пойду на рисование скулить середовый тире, лимон. Вот. Или какое-то видео забавное про шарик. Я беру просто шарик. Вот мне кран, допустим. Я беру на него, одеваю шарик, напускаю туда воды, и он такой огромный становится. Вот. Если что, надувной шарик, чтобы вы не подумали. Вот. А также могу вам по Порекомендовать вот такую вот резиночку. А сейчас она мне, правда, она темная, но тут она как-то светлая Она хорошо гнется. Сеси. Кошечками, пойдем. камери. Верхнее камеру. Все. Так вот она по-всякому гнется, раздвигается. Также она потом может форму восстановить правда это потом вот так вот надо чуть-чуть делать потому что она слишком большая начинается там так-так-так-так у меня их три одна такая немного вот тут, тут она яркая так она темная, такого малинового цвета вот и у меня есть еще две резинки одна зеленая, сейчас я ее принесу и такая какая-то оранжевая, как вам? как бы сказать, вишневый цвет у меня еще есть. Но это не он. А у меня другой вишневый цвет. Он почти какой-то, только какой-то краснее, или как бы сказать, вот. И может я выпущу обзор или кто из вас, или вопрос-ответ с Юлей. Или жизнь моей кошки, которая сейчас лежит. Я положила на нее камень. Вот вопрос ответ будет с Юли. Мы будем читать с Юлиного телефона, поскольку я снимаю на свой телефон. Вот. И так что надеюсь, что вам понравится это видео. А сейчас я пойду за резинкой. Ну и все, я вернулась. Вот такая вот зеленая у меня резинка есть. А такая прикольная, она светится, когда видео смотрю. Я, а, кстати, так прикололась, взяла вот эти резиночки. Вот как она на самом деле размера. Вот. Где эта вторая резинка? Извините. К сожалению, я куда-то свою резинку делала. Если я туплю и вы видите где-то, напишите в комментариях. Потому что я как будто слепая. И глухая, и слепая, и всякое разное. Ну и рукожопая. А, как раз я вам могу сказать про... ...кое-какой контейнер. У тут куча резинок. Я могу сниму обзор на эти резинки. Но... А, вот, все, нашла резинку. Вот, смотрите, какая вот эта резинка. Смотрите, какая вот эта закаюка. На самом деле она не должна быть закорюка. Вот просто смотрите, вот какая-то. Какая это большая. Разве это, видите? Я тут один раз побаловалась, я как-то поделала на ручки, знаете, такие ручки, там, где колпак, и там снизу еще какая-то висунка такая висит. Вот, я на нее одела вот эти резинки, потому что они прозрачные. Вот так вот. И вот так вот одела, как будто у меня зацветные очки. Вот, и у меня это так, ты ну, что, выглядела? Потом на меня один мальчик сказал, на, а ты что, совсем уже его так показал в школе? Вот, я думаю, ну, да сам ты такой идиот, Вот, так что, а, еще, вот, могу сказать. Вот мне так, не, вот, не советую вам такие, если вы в школу идете, у вас шапка маленькая такая, которая натягивается просто, не советую вам вот такие вот резинки, которые объемные, они мешают вашему затылку. то есть одеваешься, как будто шишка какая-то мешает или комок. А, и кстати, у меня их две. Это такой зайка. Господи, я уже начинаю обзор делать на резинке свои. У нее такая юбочка. Вот. Она двухслойная. Вот. Раз. Ну, раз слой и два слой. Ну а дальше ну, не набираем. Приступаем к чему-то по-другому. Ровимся, ровимся, ровимся. О, эти резинки, это полный Вот, смотрите, есть такая резинка большая. Вот. Это типа, она, конечно, красиво выглядит. Но я не помню, я когда гулял, я видел оранжевых божьих коробок. Так они тут тоже оранжевые почему-то. Вы видели, как это круто в реальности выглядит? И у нее еще тут два слоя травы. Вот. Раз слой. А сама бабочка. А нет, бабочка открепляется, оказывается. Вот и бабочка, божья коробка. Вот. Вот так вот это выглядит, как шашлычок. Все это вместе скрепляем. Она на резинке, все легко. Вот их тут две. Я вам не советую это одевать под шапку, как я вам говорила. Потому что, когда ты их одеваешь, они начинают царапать голову, кожу. И начинает становиться, что у тебя... Такое ощущение, что тебя кто-то колет ножом или ножницами, потому что они очень острые. Он вот, даже я сейчас тыкаю, больно. Мозоль можно натереть, и всякое разное. Вот. И вот может быть будет кусочек, но это вряд ли, потому что ко мне скоро доктор должен идти Его, как же называется, мама вызвала, мама сейчас спит в комнате, а я снимаю видос. Нифига себе, у меня уже 10 минут идет видео. <laughs> ну а также у нас будет обзор на мою квартиру. У меня их три. Одна мамина бабушка. Вот она отдельно живет. Мы переехали. Это съемная квартира. Потом мы переедем на Ленинский, и тогда я не смогу со своими подружками. И это очень плохо. Вот. Поэтому. Ой, кофечка. А, что? Я просто зарядная кончается на телефоне поэтому э, пока что я рассказала не все а вот кусочек я выложу немного потом так что это э, первая часть вот если что не показался это не палец вам показалось показалось вот и я снимала пустсты как я говорила жизнь моей кошечки, это может все будет сегодня, если я если я э, не пойду на художку, там я с Юлей сниму, может, видос, как мы работаем и всякое разное, как нам там балаболи там что-то. Вот, ну, по крайней мере, я не очень люблю ходить туда, потому что у меня есть один учитель, он на меня кричит и обзывается. По-всякому на детей назвать дурами и всякие разные. Но не матываем только дурами, у тебя ужасная работа. Вообще э, у вас не будет никакой переменки. Нормально, так у нас начинается все в пять часов, а заканчивается в половину девятого. Это нормально? Я не успею не успевала делать ни уроки. Если что, это занятия в четверг, а сегодня у нас вторгнет. И поэтому у нас сегодня занятие другое с Светланой Аркадьевной его короткой. Вот там мы делаем всякие работы, аппликации, это весело. Она у нас хороший учитель. Вот мне он очень сильно нравится. Ну, не про то, что очень сильно нравится. Но он помогает, там говорит, что тебе поддобавит. Если не хочешь, что ты это не делаешь, переменка побольше. вот. Или я ошибаюсь по поводу переменки? Ну и ладно, с вами была я, Настя Кислинка, -Дымникова. Надеюсь, вам понравился а, мой канал. А, и также вы поставите лайк. И не забудьте, и сейчас я скажу словами Марьяны Ро. И если вы не подписаны или подписаны, также подпишитесь на мой канал, если вы не подписаны или не подписаны. Я уже кого-то короче. <laughs> Ладно. Просто подписывайтесь на мой канал. Пишите, какие мне вопросы. Вопрос-ответ вставить. Вот. Читать я буду с Юлиного телефона. Потому что Юля мало памяти. И там-то мы сможем всякое снять. Вот, надеюсь, вам понравится это видео. Вы не поставите дизлайк. Я надеюсь. А, ну ладно, пора прощаться. Всем пока. С вами была Настя Ксинка. Люблю вас, котики. Пока. А, извините, пока.